Всем привет! Вы на канале Клевая Рыбалка. Всем привет! Вы на канале Клевая Рыбалка. Сегодня у нас выезд на рыбалку. Утром у нас вот так. Сегодня я еду с Гаврилом и с Владиславом. Всех с наступившим 23 февраля. Всем здоровья, всем удачи. Смотрим сюжет. Вот, сегодня с утра в 7 часов выехали. Взял немножко бутера. Так. Тут у меня такая проблема нарисовалась. Что-то случилось со снегоходом. В общем, ребят, я не стал задерживать. Пусть едут, наверное, вперед. Я потихоньку сзади ползу. Сейчас у нас 11 часов 24 минуты дня. Так, отсюда осталось ехать 24 километра. Очень медленно едет снегоход. Дело в том, что он проезжает около 400-600 метров и глохнет. Потом снова подкачиваю его и дальше едем. Грешили на насос, бензонасос, но скорее всего это не связано с бензонасосом, потому что я и закрывал, чтобы тепло было там уже и до такой степени стало жарко, что он аж греться начал. Потом я открыл его. Вот так пытался ехать, все равно глохнет. Мы сейчас пришли к выводу, что, наверное, вот этот ручной насос, что-то с ним не так. Не знаю. Сейчас уже залез и в карбюратор там, и смеси добавил ему. В общем, буду потихоньку ползти, не знаю, как получится. Пробег уже 6000 километров набегал. Буран. Буквально за 2 года. Вот. Ну, пусть. Зато посмотрим, за сколько доеду. Это будет такой, так сказать, испытание такое на стойкость. Так, ну, едем уже 1:30, 1,5 часа, короче. За 1,5 часа я проехал. Ну, это я поставил, сейчас обнулял 16, но когда запись делал, там было 3 километра, значит минус 3, ну 13 километров я проехал за 1,5 часа. Ну, иногда метров 200 проезжает, глохнет. Не могу понять, сейчас вот пытался разобраться. Вот это вот выкрутить насос ручной. Ну, ломать не стал, потому что тут он не выкручивается так просто. Там приеду в палатке, уже посмотрим. Потом парней 2 встретил. Как раз стоял в такой узеньком таком проходе. Они навстречу подъехали. Ну, у них другой снегоход. Запчастей таких и нет. Проехали, в общем. Так, ехать еще 13 километров. Еще где-то час буду пилить, 1,5 часа. Если будет все гладко. Вот пока отстаивается, с трубок вода, топливо, смесь уходит.
Вот после подкачки нормально становится. Короче, когда будете покупать новый снегоход Буран, имейте в виду, вот, берите сразу вот эту штуку, насос, он небольшой такой, ручной топливный, ремень берите вентиляторный и ремень вариаторный, потом подсвечники сразу берите, такие, ну, провода от бобин, подсвечники возьмите там, потому что и стоят такие типа бикелитовых, но они не идут ненадолго. Вот, резиновые возьмите, свечи возьмите, комплекта 2. Потом кто-то там спрашивал у меня, ну, земляки спрашивали, что нужно возить с собой. Вот я вожу вот эти ремни. Ну и тут инструменты маленько. Такая сумка инструментов. Полный набор инструментов. Это у меня, ну, это котелок там, туда-сюда. Веревка. Ключ гаечный. Термос выливается. Ну, вот такая куча у меня свечей. Пускай там лежат. Топор обязательно. И инструкцию к снегоходу. Воронку. Шланг. Короче, это все нужное для снегохода. Без этого вам, как говорится, трудно будет в пути. Ну вот такой вот коротенький обзор. Еще кроме этого нужно иметь балансиры. Балансир один вот подвязать, хотя бы один. Бобину надо запасную. Там, если есть возможность, еще карбюратор и вариатор запасной. Этот. И еще вот недавно у ребят этот редуктор сломался. Можно еще штиф от редуктора. Короче, пол снегохода точно надо тут запчастей возить, так, если у кого старый снегоход. Ну, когда новый берете, вот основное я сказал: ремни, подсвечники, свечи. Вот эту штуку возьмите на всякий случай, она небольшая, ручной насос. Вот как-то так. Если кто фары жалеет, на новом снегоходе они вот здесь стоят, вот сразу снимайте к черту. Вот такой у нас сегодня день будет, первый, поездка. 23 февраля сегодня отмечаю. Вот, пути. Так, в общем, ехал. Надоело уже так ехать. Сейчас будет создано изобретение века. Смотрите. Левой рукой подкачиваешь, правой держишь газ. Неудобно. И мы сейчас это неудобство устраним. Так. Вот здесь вот газулька вот эта. Это вот. Ее сейчас сделаем здесь чопик, чтобы фиксировать. И этот чопик у нас будет еще регулируемый.
что-то наподобие этого. Ну, в общем, вот такую приспособу сделал, регулятор газа. И сейчас ее привяжем, чтобы никуда не девался. На самом деле это у Яныча подглядел. У него постоянно руки мерзнут. Из-за этого он использует такой регулятор. Можете себе взять на заметку. Довольно полезная штука. Регулятор газа. Вот так это будет работать. Вот и все. Итак, без 10:03 мы все продолжаем ехать. Сейчас посмотрим, сколько километров осталось. Сейчас уже днем весна, тепло, поэтому спокойно можно ехать. Включим навигатор. 5 километров 360. То есть было 33. Я проехал 28. 28 километров я проехал. За раз, два, три. 3 часа. Нормально, в принципе. Итак, 24 февраля, уже день. Вот. Вчера, в общем, приехал я до них, кое-как доехал. Вон там пониже чуть спустился на речку. Потом поехал по ихнему следу. Они там пытались порыбачить. Бур один посадили. Вот. Рыбы нету, в общем, там. Поэтому вчера перебазировались сюда. Ну, решили здесь переночевать. Поставили палатку. В общем, мужики тут сегодня утром пробурились. Тут мелочевка плавает. Крупно нету. Вот они сейчас там лежат. Пытаются поймать что-нибудь. Снегоход подготовил. Я вчера почистил топливный насос. Потом бак прочистил, промыл. Не знаю, посмотрим. Вчера вроде как завелся, здесь прокатился маленько. Нормально. Ночевали в палатке. Вот так вот втроем. Мужики там, я там. Так. Сейчас пойдем услышим комментарии, что говорят. Нет. Так, короче, здесь мужики сейчас проверили. Одна мелочевка, говорят, плавает. Вообще мелкая. Даже мельче блесны. Поэтому здесь резона нету. Наверное, здесь крупная уже все сытая. Поедем искать дальше.
Так, ну вот кажется, мы нашли то, что искали. Вчера до сюда не доехали. Буквально чуть-чуть, вот здесь за поворотом. Сейчас вот здесь глубина более-менее. Владислав уже поймал одного окуня вот такого. Сейчас попробуем и мы порыбачить. Ага. Кто-то поклевка была только что. Ага. Была поклевка. Есть. Есть такое дело. Один есть. Во! Вот такая щука попалась. Так, видите. Вот такая небольшая щучка взяла сразу же. Вот Владислав поймал такую сишка неплохого, вот очень крупный. Очень крупный сижок. Я, значит, ходил вон там брил. Потом вот нож в итоге посадил и пришел. Все это время говорит, там щука еще плавает. Сейчас Гаврил Яныч, посмотрим, сколько наловил. Ну как я уходил, такой же результат у него и остался. 3 неплохих таких окуня. Здоровых. Вот. Одна щука, но это, по-моему, побольше моей будет, той, которую я поймал. А то олки мене хатарен, да? И он на тугун алыгара мене, да? А что чему гурбарден, да? Ничего себе, там еще у него сижок. Этот щучка лежит и окунь там еще возле бурана. Ну, вот такая сегодня рыбалка, короче. У меня всего одна рыба, но ничего. Но зато мы разведали место. Я зато очень много пробурился. Сейчас уже общая картина нарисовалась. Завтра посмотрим. Ехала. Хотели было уехать, но решили еще одно место проверить. И Владислав поймал сразу окушка и сишка. И в общем решили задержаться. Здесь будем рыбачить. Завтра, наверное. Все, сегодня маленько порыбачу. И тут еще кое-какая проблема возникла. Батарейки на устройстве могут сесть. Ага.
Большая щучка. Еще одна. Ничего себе. Вот это скорость. Еще одна. Двух сразу. А? Ага. 3. Гаврил Яныч и Владислав Дмитриевич. Видно. Вот так расположились в палатке. Вещи посушили. Сейчас спать будем. Кино смотрим. Кино посмотрели. Я кочегар. Кочегар. Ну сейчас спать будем. Всем спокойной ночи. It's my life.